Всем привет, с вами Доминик Вест, и сегодня я буду снимать видеообзор механизмов в Майнкрафт. И первый мой механизм — это механический камин. Давайте приступим. Давайте вырываем 5 в длину. 5 в длину. Вот так ставим вот сюда вот гибкий поршень. Поставили гибкий поршень. Делаем вот так вот повторители. На гибкий поршень ставим раздатчики. Раздатчики заполняем огненными шарами. Кстати, чем больше огненных шаров, тем дольше он будет гореть. Ну, в смысле, на больше вам хватит времени. Так, берем адский камень, делаем вот так. Теперь закрываем вот это все. Делаем вот так высоту. Так, теперь проводим крестом. Так вот. Делаем 3 вот так. Проводим вот так вот. Теперь закрываем это все. Так вот это все мы прикрываем. Извиняюсь за звуки клавиши. Вот так вот делаем. Так, теперь это все мы прикрываем. Вот так вот. Берем рычаг. Давайте сделаем вот так вот оградку. Теперь берем рычаг, ставим вот сюда вот, вот сюда вот и, вот, извиняюсь, сейчас. И вот, как вы видите, все работает. Ну все, всем спасибо, всем пока.